Номер справи 5196К відносного Жуковського Едуарда Вікторовича вчинення кримінального правопорушення, підбавлення частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Сам обвинувачений Жуковський Едуард, Едуард Вікторович не був доставлений до Южного міського суду, до суду надійшов рапорт, де... Не предоставляється можливим доставити обвинувачення жухольську процедуру у зв'язку з тим, що конвойний автомобіль No2104 зламався в дорозі та на, на, на даний час знаходиться на ремонті. Даний атопровідний лист надається. Судове засідання не з'явився Представ... представник уже вже потерпіли. Також судове засідання з'явилися свідки береговий, Ковчан та кутками. Зрозуміло. Що прокурор? За даних обставин, оскільки От, оскільки обвинувачений доставлений, неможливим продовжити судове слухання вкладення кримінальну подачі. Так, що захисник скаже? Вважаю, неможливо. Подіржуємо прокурор. Також да. ваші підтримує прокурор. Так. На жаль. Наша поліція не доставила. Кажуть у своєму рапорті, що конвольний автомобіль зламався під час руху до СІЗО-21. СІ у таких обставинах суто наш. ми не можемо розпочати слухати справу. Переносимо розгляд. Говорят, что поломался конвойный автомобиль, поэтому милиция не в состоянии доставить подсудимого в суд. Судебное заседание переносится на 19 февраля. что ответ судил. чем это может быть? Ну, скорее всего, понимают, что будет суровый приговор. Справедливый, я считаю. Вот. Знаете, все время, что мы пытаемся добиться правды, они мотают нам кишки, пытаются всякими правдами и неправдами то перенести судебное заседание, то как-то его затянуть, то запутать следствие. Очень много лжи с той стороны. Будут мотать кишки дальше. Я думаю, что будет все-таки в Южном. Из Одессы вернулись сюда, дело в Южнинский суд. Наверное, будет здесь. Есть уголовно-процессуальный кодекс. Не знаю, там от 3 до 6 по 286 часть 2. Там суд будет решать. Мне не принципиально там 10 лет, 6 лет, 3 года. Мне принципиально довести это дело до суда и посадить его. На год пусть. Я понимаю, что он через год, наверное, выйдет. вот Но не на поруки, не на такое наплевательское отношение, Я сбил ребенка, сейчас мы тебя на поруки заберем, не переживай. Вот, вот это больше всего бесит. Ну и со стороны Жуковского никакого раскаяния, ничего. Сожаление о том, что вляпался в ситуацию, это есть. А раскаяния совершенно не вижу. Ни извинений никаких. Первые дни, пока Артем был в реанимации, приехал военный прокурор. Они говорили, что мы поможем, мы там горы свернем, все сделаем. Вот. Потом после этого, в течение ну, двух месяцев приблизительно, не было ни звука со стороны вообще, ни предложения помощи, ни вообще никаких ни звонков, ничего не было. Тишина грабова. После того, как они наняли адвоката, начались звонки при предложениями реально компенсировать потерю. Вот. Но это, это уже работа адвоката естественно. Платите деньги, давайте как-то будем из ситуации выходить. Это все понимают. Я не думаю, что их не устраивает судья. Им просто нужен повод для того, чтобы уйти из Южного, чтобы суд не был в Южном. Это первое. И второе, то, что сегодня все суды затягиваются из-за того, что есть такой закон, что если человек сидит в СИЗО, то когда ему оглашается приговор, то его срок уменьшается, поскольку один к двум тогда считается, сколько человек в СИЗО просидел. Поэтому, это, как, на мой взгляд, это вторая часть вопроса. То есть адвокат как бы пытается сократить срок своему подзащитному. То, что он должен сидеть, это однозначно все прекрасно понимают, потому что погиб ребенок, погиб замечательный ребенок. Вот. А э чтобы как-то ослабить этот приговор. Вот они так и играют. Сегодня они уйти из Южного, потом, когда придут в другой город, они там что-то еще новое придумают, какие-то найдут связи, может семейные, может дружеские, может еще и таким образом оттягивается приговор суда. Поэтому, на мой взгляд, это для семьи это очень плохо. Потому что это бесконечные суды, которые тянутся годами. Это вообще у нас в Украине суды тянутся. А суд, когда с смертельным исходом, да еще с ребенком, это просто не по-человечески. Говоря о технике, которая, которая располагает наша полиция сегодняшняя, вполне возможно поверить, что этот э, транспорт поломался. Но я уже не думаю, что э, совершенно нет возможности провести замену. Что, ну, не одна же машина в, в Одесском крае, правда? Если бы э, решался вопрос о том, что надо доставить, то если бы захотели, то доставили бы. Видно, не так уж и хотели.